Всем привет, с вами снова я, и сегодня я покажу, как сделать вот такую вот беленькую птичку-пташку. Чтобы ее сделать, нам понадобится 4 цвета. Это белый, желтый, светло-синий, ну смотря какая у вас будет птичка, и черный. Итак, начнем делать. Чтобы сделать ее тело птички, надо сначала размять пластилин. Значит, после этого мы чуть-чуть раскатываем основу так и вылепливаем форму птицы. Ну, то есть сначала головку мы вот так вот закругляем, а потом делаем на кончике хвоста вот такое вот заострение. Аккуратненько все делаем. Птичка не должна быть слишком громадной или наоборот слишком маленькой. Вот такая вот среднего размера должна быть. Тело пока оставим. Теперь будем делать грудку. У меня грудка будет белой. Значит, мы берем этот цвет, который вы подобрали для грудки. То есть всего два основных цвета. У меня это синий и белый. У вас это может быть два любых цвета. Ну, я подобрала такие, чтобы больше было похоже на настоящую птицу, и чтобы работа выглядела качественнее и красивее. Мне показалось, что такие цвета больше подошли. Все аккуратненько делаем. Вот так. Так, разглаживаем пузико и готово. Теперь займемся следующей частью. Это у нас клюв. Чтобы сделать клюв, нам понадобится... Можно взять неоновый желтый, можно обычный желтый. У меня это неоновый, но он, наверное, вам кажется как простой. Я специально взяла поярче, чтобы вам было видно. В прошлом видео мы лепили свинку. И вы сейчас смотрите канал «Делай вместе со мной», и мы продолжаем делать. Пока мы не убрали желтый, еще сделаем лапки. Лапки мы сделаем так. Лепим маленький кружочек, вот такой вот. Маленький кружочек. И с маленький кружочек делаем в лепешечку. Лепешечку пока откладываем. Потом делаем еще один такой кружок в лепешечку. И кладем рядом. Потом снова катаем жгутик и крепим лапку. Вот так. Чтобы получилась вот такая, как гвоздик, знаете? Вот такой вот гвоздик. И так называемый гвоздик крепим к ножке. Точнее, к нижней части, где у нас будут располагаться эти ножки. И также катаем жгутик. И на такую полосочку жгутик нацепляем нижнюю часть лапки. И прикрепляем к птичке. Вот так. Готово. Птичку пока оставим. Поворачиваем ее к себе. Давайте сделаем, чтобы наша птичка могла видеть. Сделаем ей глазки. Берем и катаем малюсенький кружочек, а потом делаем из него лепешечку. Прямо на птичке. Это будут глаза. Вот таких черных точечек будет достаточно.
Если вы хотите, вы можете сделать что-то еще. Аккуратненько все поправляем. И мы продолжаем делать. Любой птичке обязательно нужны крылья, а то как же она будет летать? Поэтому мы берем кусочек светло-синего пластилина и лепим из него крылышко. Вот так вот, аккуратно. То есть это как бы как капелька. Вот, лепим вот такую вот капельку сверху, она должна быть прямой. И эту капельку крепим к боку птички, получается крылышко. Делаем такое же второе. Капельку. Итак, у нас должно получиться 2 крылышка. Так, проверяем, все ли у нас готово. Везде подровняем. Все аккуратненько сделаем. И получается вот такая милая пташка. Спасибо за просмотр. Всем пока-пока. Ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал.